Добрий день, шановні колеги. Вітаю вас всіх на засіданні круглого столу громадської експертної ради Дубинщини. Сьогодні у нас цікава тема: звучить вона так: інвестиції в економіку місцевої громади. Михайло Курилкевич, голова громадської експертної ради, я, Олександр Гладунов, Ми будемо сьогодні вести, але загалом це буде розмова всіх і без обмежень щодо можливості висказатися. Добрий день всім. Сьогодні традиційне засідання громадської експертної ради Дубінщини. Хотів би ще представити інших учасників нашого нашої столу. Віталій Циганюк, громадський активіст. Володимир Щук, заступник голови Дубинської районної державної адміністрації. Максим Швець, генеральний директор групи компанії Монстера, Юрій Іващенко, керівник спілки роботодавців Думанщини. Володимир Котяш, громадский активист. Юрій Шесталюк, заступник керівника апарату Дубанської державної адміністрації, сьогодні гість нашого круглого столу. Це Нік Піаца, інвестиційний банкір, керівник інвестиційного банку SP Advisors. Він також керував інвестиційно-банківським підрозділом банку Грузії, називається Біджі Capital. Там він був призначений на позицію генерального директора в грудні 2008 року. І незважаючи на фінансову кризу, вдалося успішно реалізувати завдання щодо забезпечення активного росту про опції продажу SP Advisors – Це інвестиційна компанія, яка заснована у 2011 році. Надає інвестиційно банківські послуги в Україні та інших країнах східної Європи. Компанія працює активно з українськими іноземними партнерами, включаючи провідні міжнародні інвестиційні банки, також юридичні консалтинги аудиторські фірми. Детально розкаже Нік. Я думаю, що це буде цікаво послухати, чим він саме займається. Я не перший раз в Дюбна, і мені завжди, мені завжди приємно сюди приїхати. Сьогодні я розумію, що наші головні задачі це там. найти другие источники финансирования для города, чтобы помогать ее развивать. У меня несколько идей. Хочу, чтобы мой опыт там на Западе, там в Америке, в Европе, в Грузии, как мы можем совмещать это с реальностью здесь в Дубне? Главная проблема в, в городе Дубна и, я думаю, что и в районе, это когда нехватка денег, да, то есть на, на то, чтобы что-то сделать, чтобы сделать школу, там сад, сад, дорогу и так дальше. И часто мы говорим, что вот должны должны быть деньги, да, но мы не... Всегда не, не, не понимаем, что значит деньги появляются от того, что кто-то хочет вкладывать. А если кто-то хочет складывать, тогда это называется инвестиции. И, соответственно, деньги и инвестиции это, это практически одно и то же. И проблему, чтобы решить, нужно ну, при, привлекать умных экспертов, людей с практическим опытом, которые имеют опыт уже инвестирования, которые уже закончили сделки по инвестированию в Украину, и чтобы они поделились этим опытом с нами и с, и с нашим городом. И задавайте вопросы, активно спрашивайте опыта, который у него есть, он, он поможет и нам, и каждому из нас, и городу, и району, чтобы мы начали развиваться, чтобы мы начали расти. Скажу еще один момент такой, что Ник имеет уже опыт развития, да. города Кане, потому что он живёт в Каневе, да. Я по Кане по характеристике проблем, которые мы с ним уже общались, похож на город Дубна. Якщо просто подивитись на вулицю, от видно на сусідній стороні там закинутий басейн. Якби там колись був басейн, але зараз там нічого нема, просто завалено. У нас в Дубні ніде немає басейну. Якщо можна так зробити, там інвестувати в даний проект, зробити басейн і щоб дійсно молодь могла піти там, зайнятись плаванням, найняти якихось вчителів з плавання, щоб люди якби тож, платили за це гроші, і якби оци отримувати ще з цього прибуток і при цьому розвинути наше місто. Як вам така ідея? Є слово інвестиції, а є слово грант. или там, ну, как-то дарить деньги, да. То есть, если вот мы берем конкретный случай бассейн, то есть, надо посмотреть, если это инвестиции, да, то есть, тогда нам надо понимать э, все цифры, которые связаны с этим, да. То есть, как, как э, человек те, будет инвестировать там, как он получает свои деньги обратно. Тогда это инвестиции. А если просто делать бассейн, то есть, это другой вопрос. То есть, и можно так и так финансировать э, город, да, но надо, надо найти… Э, или каждый проект такой баланс или правильный подход и всегда начинается вопрос сколько вы были готовы платить чтобы пойти в этот бассейн я не видел бассейн не знаю но я предлагаю что вот сумма там но ну, не меньше чем 10 тысяч долларов да то есть чтобы чтобы каждый человек платил там 20 гривен то есть это э, то есть на скидку да скажем что сколько там тысячу человек в год то есть это тысячу долларов то есть это 10 лет Uh, без ремонта, без там задержания этого бассейн, просто чтобы отбить uh, стоимость, да, то есть, поэтому надо быстренько, ну, не быстро, но просто отчитывать, то как это лучше. То есть, это получается грантовый проект, то есть, не, не, не коммерческий? Uh, ну, надо посмотреть, но, yeah. скорее всего, наверное, грантовый, да. По вашему мнению, какие наиболее серьезные препятствия вот, в Украине, в Кане, в Дубном, в маленьких городках ожидают э, инвестора серьезного? Ну, это вопрос для того, чтобы давайте, убрать барьеры я возьму случай из Канивы, да, то есть э, наш э, мэр, он говорил, что у меня есть проект, мы хотим делать набережная около речка, э, сделаем парк, там, э, там фонарики, фонтан, это будет стоить 40 миллионов долларов, найти нам инвестор. Я тоже самый вопрос ему давал, да, то есть, окей, инвестор, наверное, будет готов там строить, но как как мы будем 40 миллионов отбить для него, там. то есть как он будет финансировать себе. Поэтому, э, если мы говорим о инвестиции, то есть если это реально бизнес-план, мы не хотим какие-то подарки от него, мы готовы с ним работать. И мы уже сами думали, как мы будем платить за использование его денег. Я думаю, что когда мы говорим о проектах там, средних, маленьких городов, я не верю в проектов там, 50-100 миллионов долларов, надо начинать, там, 100 тысяч долларов, миллион долларов, может быть, максимум. И, и так и работаем, да, и проекты, которые будут степенно делаться. Опять используем это этот э, пример. А сейчас я работаю с город. я сказал, ну, ребята, 40 миллионов даже не мечтайте, здесь, там, Диснейленд никому не нужен. Но у нас очень популярное место на выходные, э, и почему-то байкеры часто приезжают. Uh, часто они хотят где-то там в палатке поставить и так далее. Давайте просто чистим немножко пляж регулярно, раз в день, да? И ставим там какая-то там сумма, там 50-100 гривен, чтобы ставить палатку на выходные, да? И какие-то места цивилизованные для этого. Это не огромные деньги, не огромные инвестиции. Uh, и в опыты, да? То есть у нас были случаи под Каневым, где люди частно это занимались. Там нет инфраструктуры, ничего, чуть-чуть электричества может быть, какие-то там условия, там как туалет, и где бросать мусор. И люди приезжают и платят деньги. Почему город не может это делать? Ну, я не знаю. У меня вот э, питание более серьезное до присутствия тут керевников э, держ, э, органов государственной власти. Я уже лет 10-15 вижу, как у нас идет. Ну, боротьба чи підтримка інвестиційної діяльності? Райдержадністрації, обладнаністрації створюють великі такі папки. Там написано інвестиційний паспорт. Там написано, є така ділянка значить, землі, є така недобудова, є таке, таке. Але саме головного, а чому там має хтось прийти? і Чому він буде там працювати і заробляти гроші? Там немає. От власне може це і є гальмом. Скажіть, будь ласка, скільки років ви там працюєте, да? в плані інвестування в цей город? И какие какими проектами вы можете ну, не похвастаться а вообще какие проекты, были вы, были уже у вас задействованы они уже действуют чтобы мы э, такое, имели представление о том что чем вы можете помочь городу Дубно и Дубинскому району у меня были разные э, инвестиции от ресторана до э, лошади э, пытаюсь взять какой-то самый лучший э, из примеров. Есть у нас бизнес, связанный с лошадами, То есть у нас были люди, которые ну, развлекались там, с лошадями, у них были свои и так далее. А мы организовались их как общество, ну, мягко говоря, там, без юридических вот это все. Но просто группа людей, которые любят лошади. А, нашли они а, организации, а, я нашел, некую для организации в Америке, там это любители лошади, скажем так, и они помогли их а, пойти и найти бушни, седла, там содили со лошади. Да, да, и а, они теперь ходят а, в школе, а, и там катают детей и так далее, и мы а, разработали такой, скажем так, он очень маленький, но бизнес-модель, чтобы платить за корм и так далее лошади, то есть и, и там люди в это отчество, это казаки, это дети, это студенты разные и так они там, ну мы там место нашли э, в городе, там где мы ставим это лошади, ну и так далее то есть он небольшой бизнес, но работает, в Каневе у нас речка, э, мы э, разговаривали с городом Получили под аренду какой-то час плаж, договорились, что мы не будем там продавать пиво, мы не будем там заниматься бизнесом, но сделали яд-клуб. И мы все кинули деньги, ставили понтоны, в сезон пускаем, берем на себя ответственность, чтобы там всегда был чистый порядок и любой человек может туда идти. И мы там все ставим там наши лодки ну, и так далее. Какое-то время э, у нас то же самое, если возвращаться к мелким делам, там э, бабушки, овощи, фрукты, э, они часто продавали на трассе и часто они продавали на базар в городе. Ну и цена достаточно низкая. Мы организовали э, через э, маршрутки, которые едут в Киев каждый час, что раз во вторник, они собирают э, фрукты, то есть они платят, каждый платит какой-то взнос, и они едут в Киев, и там маржа там 30-40% лучших. То есть часть это деньги идет, чтобы платить, чтобы привез туда, а часть возвращается к бабушкам. То, что пока было сделано в Каневе, это, в принципе, было на тот уровень, просто э, чтобы показывать город, что это возможно что-то делать. И с каждым годом, то есть если сначала это был там 2-3 человека, который был там достаточно оптимистичный, настроен, чтобы что-то делать. Раз каждый год больше и больше людей туда притягиваются. Мы там теперь э, разговариваем о теме, например, там создания э, ну, торговая палата. Это, наверное, громко сказано. Но какой-то организации, где будет объединять э, бизнесмены и э, там, активисты и так далее. И создаем события в городе, там, и разные э, функции берут на себя, чтобы помогать городу найти финансирование и так далее. Канадское посольство, я на прошлой неделе с ними разговаривали, у них там только что поменялась власть, и они планируют в 2016 году назначать около 50 миллионов долларов для Украины. Там программа то же самая, у них немножко больше фокус на громадской активность они готовы работать и помогать городским власти с вопросом Енергетичні зброї, правильне слово, да тобто, помогать там економіт деньги из бюджета, там которатиться на електроенергію, так далі. Ви наприклад працювали в Грузії, і Грузія, тобто, зробила такий ривок, попри те, що вони теж були після воєнного стан, Була війна. Мене цікавить, є багато готовності. А що треба, щоб це все відбулося? Тобто, якщо проаналізувати, що має робити бізнес, тобто участь бізнесу, їхня функція, що має робити влада, чи повинні прийматися якісь там законопроекти, чи повинні відбуватися круглі столи. Тобто, як має бути оця довіра налагоджена, щоб інвестор прийшов і сказав, «Да, це класний проект, ви там його прописали, я готовий вложити гроші. І чи бачите ви сьогодні в Україні ті зміни інфраструктурні, які були в Грузії, наприклад, що якісь є очікування? Опит Грузії він хороший, але в цьому плані ситуація була немножко іншим, тому що там президент, коли він прийшов після революції? У него была поддержка около 90%, и, в принципе, он контролировал все органы власти. Поэтому в этом плане э, какой-то толчок был э, сначала от государства, да, то есть вот вот это инфраструктурные программы и так далее, то есть они взяли деньги и сами решили там строить дорогу. Есть много разных вещей, которые можно взять э, из Грузии, но я не знаю, опять, если там он совсем попадает э, вот, в таком плане, как ситуация сейчас в Украине. То есть мне э, кажется, что в Украине будет работать наоборот. Инвестор, он не интересно, как красиво там забор и там фотографии тракторами. Он смотрит на цифры. Если он видит логика в цифрах, тогда он готов разговаривать. Поэтому мы э, разговариваем с Михаилом, то есть... Э, была идея создавать такое агентство э, именно на уровень Дубна, который будет, э, во-первых, э, вместе с участниками агентства толкать разные вещи, там, связанные с туризмом, связанные с э, обучением и так далее. Э, и тоже э, помогать членам и бизнесмены в Дубне делать такие вещи, то есть бизнес-модель, бизнес-планы, бизнес веб-сайт, э, база данных. Uh, где люди которые есть помещение или домик или дача или квартира и они хотят его сдать в аренду или просто у них есть комната где вот человек может приезжать они размещают его туда с фотографами там с контактами и сена uh, и вот этот сайт он работает по весь мир uh, если я планировал ехать в Дубна это на уровень дешевле, чем гостиницу. Плюс у меня возможности там разговаривать с человеком, да, то есть как э, там завтракать у них там дома, то есть есть разные условия, которые можно придумать. И люди получают от этого деньги, да, то есть я не думаю, вот ну, то, что я говорил про Канева, я думаю, то же самое подобное, я не думаю, что если мы просто там бабушки в городе Дубна скажем, что вот есть вот этот сайт, Airbnb, пойти Разместите ваши там квартиры туда, что они будут это делать, да, потому что это деление денег там сложно. Но мы можем там с, с нашими прекрасными студентами помогать им размещать это, да. То есть, может быть, это звучит немножко дико, да, но вот я просто хотел попробовать, да. У меня есть дача под Канивом. Я его ставил на Airbnb, там я предлагал, по-моему, 25 долларов в ночь. А Прошлый летом приехали там два пара из uh, Денмарка. То есть это все как инерция, да, то есть люди начинают чувствовать, что они могут участвовать в жизнь там, государства, в жизнь своего города. И они больше и больше будут требовать и делать сами. Тенденция, насколько поменялась из того, что мы ждем сверху, что нам придут большие, большие громадные инвестиции, там миллионы, десятка миллионов, и, и все нам решат. Да? Поменялось на то, что громадские там, активисты, которые или инициаторы, которые хотят, чтобы здесь была была решена проблема вот эта, они инициируют это, обращаются там к специалистам для того, чтобы решить локальную проблему. Uh -huh. И эти суммы там не не измеряются миллионами долларов, это там сотня тысяч там вот такие такие вещи, которые можно сделать, да, и на месте решить проблемы. А если эти, этих людей будет много, тогда ну, автоматически город поднимается, то есть он растет, потому что начинаются вот эти все маленькие проблемы решаться. То есть независимо от власти, да, то есть власть как бы здесь стоит в стороне, а э, эти проблемы начинают решаться, потому что приходят э, вот такие там люди, которые хотят изменить что-то. Множество таких проблем, которые, э, возможно, бы вас за, э, заинтересовали или же вы бы посоветовали, с таким, э, каким способом можно решить. Это у нас, я буду перечислять, отсутствие стадиона городского, так? Отсутствие спортивной школы, отсутствие мест отдыха. Такой центр был у нас хороший Остров... Остревец, Островок. Вот это территория окружена водой возле замка. Возможно, если бы был здесь, жаль, что нет городского головы. Нашу. возможно, он обратился бы к вам, но я вот от его имени обращаюсь. Вот эти вопросы, если вообще-то конкретно переговорить, то можно было бы отдельно и встретиться с ними, и вот через да, да. можно было бы ну, эти вопросы. Мы как раз и сегодня разговаривали а, а, насчет очистки водой а, около Дубна. И я думаю, вот, ну, как я знаю, вот, с USAID Проект очень имеет там, хороший шанс, потому что здесь социальный фактор, а здесь экологический фактор. Э, поэтому я думаю, что в этом направлении стоит э, в первую очередь смотреть. Э, насчет э, строительства стадиона. Э, надо будет там креативничать <laughs> немножко, потому что ну, большие инфраструктурные проекты, они всегда сложные. Да? Речь не идет о новой, новом строительстве, ага. понимаете? А. Скорее -а -а. о ремонте, о капитальном ремонте. ремонте. этого объекта. Что один, что в другой, что в третий. Так вот, развили, чтобы для семьи, куда то выйти. идете, не то, что нема, а не нема. Хотелось бы, чтобы что-то такое было, чтобы не было алкоголя, чтобы идти с семьей, Максимум там отнести. С несколько подъездов мы собрали деньги. А, и просто самый... А, мы мы даже не спросили Жак, если так можно. Мы сообщили им, что мы взяли вот это площадь. я говорю, ребята, мы здесь будем строить, как мы хотим. Если вы хотите потом его нарушить, тогда вы приедете, попробуйте нарушить. И, и так мы решили для себя проблемы. То есть иногда просто опять это звучит банально, но иногда просто надо взять и там свои руки. Сделать. Делать, да. Какой бизнес э, проводили в Грузии, так с какими основными проблемами вы стыкались, и как вам удалось их вы решить, яким чином? В Грузии э, была большая проблема документации э, и так далее. Э, мы э, взяли, потому что в Грузии это было решено и здесь тоже будет решено. Uh, город может на какой-то уровень uh, решать, uh, как подается документов на открытие ресторанов, на открытие бизнеса и так далее. Uh, мы убрали, то есть вот, было, что надо было подавать кучу документов в разных местах, ждать, получать печать. Uh, мы ставили обязанности не на uh, предпринимателя, чтобы он открыл бизнес, а ставили это на власть. Uh, то есть я пошел один окно, дал документов, которые нужно было давать. Власть, uh, потом, после этого день был три дня ответь меня на вопрос, можно открывать бизнес или нет. Если я ничего не слышал от власти в течение три дня, можно считать, что мой бизнес открыт, и меня больше не надо никуда бегать. То есть uh, это был работа власть, вовремя отвечать на мое просьба открывать какое-то юрлицо. То есть мы пытались максимально уменьшать э, количество бюрократических моментов для бизнеса. Не участвовали в бизнесе, не помогали им ничего делать, просто не мешали. И в этом плане у нас был огромный рост э, мелких бизнесов. Чи тут в комментариях, пишут, звучит шелдубно, готовы запросить. Не, ну, сегодня вот мой там первый поездка связана с этим вопросом. Мы с Михаилом очень много разговаривали. У нас есть список нескольких идей. Мы будем рады получать еще какие-то предложения, идеи. И я думаю, там, ну не буду сказать, что это будет следующий месяц, но в следующем году э, будем стараться что-то здесь делать. У нас же что, практически промысловое место. заводы, есть заводы, которые в месте стоят, не можно было бы запустить, и люди рабочие места. Надо посмотреть то, что есть. Если здесь э, есть э, бизнесмены, которые готовы расширить свой бизнес, да, которые готовы с инвесторами какие-то проекты делать, Тогда это э, мы можем помочь им найти инвестор, да. Мы можем в этом плане э, тоже инвестировать до какой-то степени, да. Но э, для большинства вот людей, которые здесь вдупные, да, которых там нету там больший капитал, я бы посмотрели вопрос немножко, что можно делать на на бюджет минимум, чтобы начинать, да. То есть наверняка у города, у района есть помещения, которые они не используют. Да? То есть можно посмотреть, как, как их утилизировать, чтобы они были на благо народа. Функция инвестбанкинга – банкинга, это связать инвестора с да. реальными инициаторами, с, с тем, кому нужны деньги. Да? И он расскажет, где, куда пойти, что сделать для того, чтобы взять, как оформить и так дальше. Да. Просто что я имею опыт инвестора, да, то есть в 2007 году, когда мы привлекали деньги, от Инвестфондов Ника организовывал встречи с инвесторами, обучал меня, как говорить, что нужно рассказывать, что как оформлять инвест предложение, что как нужно оформить план, презентацию. То есть за неделю мы могли пролететь, там, не знаю, 5 стран, сделать 30-50 встреч. Он, как посредник, но он профессионально обучает, то есть делает профессионально эти, эти, эти услуги, и он рассказывает. Как сейчас вот сегодня мы организовываем, да, мы пригласили Ника, он рассказывает как можно и что нужно сделать для того, чтобы община развивалась, чтобы громада развивалась. Инвесторы, которые сейчас заходят, э, я бы сказал, что вот сейчас они большей понимания риска, они хотят платить чуть ниже сейчас, потому что ситуация такая, как она есть. Но э, принимаю все риски и понимать, что либо они получают ноль, либо получают сто. Мы в самое хуже время уже пошли. Я уверен, что сейчас поменяется э, система. То есть всегда все шло от центра. И все просто ждали, да, то есть, что центр говорят, так и будет. Здесь я уже вижу тенденции, что вот люди готовы Бить хазяїн своєї життя, скажем так, для дубно, як для інвестора краще інвестувати, коли громада є велика, чи коли їх кілька дрібніше? То есть є люди, які там ну говорять, що у мене є мільярд доларів. А отдать там где-то 10 миллионов долларов куда-то неинтересно, потому что я буду тратить большое время просто смотреть на эту инвестицию. Мне лучше отдать там большие суммы, да. А есть люди, которые там, ну, например, они там инвестируют более там мелкие пропорции, и они готовы там участвовать, да. То есть, где город Дубна, это будет, инвесторы здесь будут э, люди, которые не только э, интересны финансовый аспект, но и социальный как Дубна должен себе позиционировать. Да? То есть, если мы говорим о туризме, что у вас есть огромный плюс? Это то, что трасса до Львова едет мимо этого города, и Львов уже много работы сделал. Да? То есть, он стал одним из самых больших туристических центров Украины. То есть, идея должен быть такие, что вот, ребята, либо на дороге туда, либо на дороге обратно. Остановитесь в Дубна, там, Посмотрите там, ходіть по кріпистю. Ці зустрічі дуже важливі і дуже потрібні, враховуючи те, що на сьогоднішній день якби невеликий рост економіки, але все-таки є завдяки тим підприємствам, підприємцям, установам і організаціям, які працюють на наших територіях, в тому числі і тих, хто сьогодні частково в нашому залі. Ясно, що такі зустрічі дадуть додаткову інформацію для них, перш за все, тому що вони є генераторами ідей, вони для себе, для своїх колективів. Для себе особисто виробляють свою стратегію і шукають або інвестора, або шукають ринки збуту, або компаньйони і так далі. Ясно, що і з тих зустрічей повинна і влада для себе взяти свої відповідні питання, які вона повинна протягувати, і робити той хоча б мінімальний мікроклімат для наших підприємців, створювати робочі місця для наших людей. Користуючись нагодою від Голови Держміністрації, хочу подякувати за організацію цієї зустрічі, подякувати нашому гостю. Повинні починати спрацювати з людьми, об'єднання, навколо якоїсь ідеї, навколо якоїсь думки, навколо якоїсь проблеми, але щоб практично генератором ідеї був сам народ, ті, те населення, яке живе на тій території. Цікавий такий корисний знайшов. Я не казав, що ми будемо під копірку, можливо, щось запозичити з канева, але в нас теж є Мирощанський іпотром, теж є коні. Можливо, там йдеться в каневі про багатих людей, які люблять коні. Я не думаю, що це багаті люди там, Ні. так то, то в нас ще залишилися дуже породисті коні. Михайло Данилович знає про цю проблему. Можливо, нам ви допомогли б в цій справі, щоб зовсім не загинули ці. Кілька десятки коней, які остались тоже на ворощинском и і И те, що на зразок Канівського такого клуба любителей кінного спорту, нас зробити в районе. Це вот хорошая была б справа для району. Це було б чудово. Да, у меня есть опыт там привлечь финансирование, да, то есть, у меня опыт там работать с инвесторами. То есть, это то, что я э, делаю, чтобы там кормить свою семью. Да, это, это мой жизнь. Но я тоже приехал сюда и начал вот эти проекты в Каневе, Потому что я э, в Украине живу, я знаю, что это звучит банально, но мне реально кажется, что можно можно делать такие простые вещи, которые помогают нас э, все. И я я думаю, что ну, я надеюсь, что мы будем работать там, у меня там есть свои идеи, я слышал ваши идеи, то есть я думаю, будем планировать разные события и делаем разные вещи здесь. То есть я, я приехал, чтобы работать, а не просто там болтать. Мы договорились с Ником, что мы полностью обменимся информацией по проектах Канева и Дубна, да, mm -hmm. то есть мы полностью обмениваемся, что происходит там, что, что происходит здесь, и мы стараемся все полезное, что у нас, у них там происходит, сюда, внутри, yeah. и что здесь у нас передать э, каню, Поэтому такая вот э, сотрудничество есть, оно на, на, на уровне договоренности, но оно уже есть и уже работает, и мы уже ищем идеи для того, чтобы да. пойти жизнь. Да, то есть, если то есть... у кого-то есть идеи, давайте. Мы будем их передавать Нику, а он <laughs> будет говорить, что это работает, а это не работает. Да, то есть будет, будет, там, то есть мы не говорим, что все будет работать, да, то есть будет много ошибок. Мы будем учиться э, вместе там до какой-то степени. Но чтобы чтобы разбить камень, надо ему ударить с молотками. Чудово э, заканчивение. Мы собрались для того, не для того, чтобы говорить, а для того, чтобы работать. Будем судить, что будем иметь продолжение. Дякуюм всем присутнім.